Всем привет! С вами Антон Больших и мастерская Антоха Гараж. И сегодня у нас интересная и необычная работа. Мне принесли в ремонт вот такую вот крышку от BMW K1600 GTL. Она имеет многочисленные повреждения, сколы, трещины. Ее кто-то уже пытался варить. В общем, надо ее как-то полечить. Посмотрел я на все это дело и достал из заначки такую вот крышечку, которую вы сейчас видите на экране, без угла. Она вся абсолютно целая, но угла в ней не хватает. Вы можете видеть, что у нее довольно чистые окна вентиляции картерных газов. Это потому, что она снята с почти нового мотоцикла с пробегом 284 километра. Там на новом мотоцикле была авария, была сильно повреждена головка. Также у меня есть головка, которую, в общем-то, не жалко для различных примерок. Там поднята постель, и в общем и целом эта головка эксплуатации дальнейшей уже не подлежит. Я планирую вырезать целый угол с крышки, которую мне принесли, и попробовать подрихтовать плоскость и вварить этот угол на крышку, которая у меня имеется. Посмотрим, что же у меня из этого получится. Начинаю работу с того, что подогреваю крышку и пытаюсь загнутую вот эту вот поверхность привести к какому-то нормальному значению. Естественно, эту процедуру надо делать с осторожностью. Подгоняю несколько раз, по линеечке себя проверяю. И, в общем-то, так продолжаю, пока не достигаю какого-то приемлемого результата. Идеальной, конечно, эта крышка уже никогда не станет, но поскольку крышек сейчас в Москве нету, стоит она конь, а кататься человеку как-то надо, в общем-то, пытаемся решать проблемы. Крышка, естественно, изготовлена из магния. Магний у нас, как известно, не варится. Ну, как не варится? Все в нашей жизни относительно. Далее я пью чаек и вырезаю все лишнее из крышки, к которой я буду приваривать угол. Тут я, конечно, нарушаю немного технику безопасности, но если вы считаете так, то напишите об этом в комментарии. Это поможет мне развиваться. Далее я отрезаю угол от второй крышки, подгоняю это дело. И в качестве плоскости использую ту же самую головку, потому что ничего более ровного такого размера, к сожалению, под рукой я не нашел. Естественно, я чищу сразу все фасочки, счищаю всю лишнюю краску и далее направляюсь к сварочному аппарату. Вы можете видеть на экране настройки 150 ампер, но, естественно, я это делаю на педали. Я немножко подкручиваю баланс, поскольку масла там некоторое количество имеется. Металл пористый, поэтому частоту тоже сильно большую я не делаю. Включаю блок водяного охлаждения, поскольку горелка у меня 20 серии с водяным охлаждением. И, в общем-то, после сварки такой вот результат у меня получается. Плоскость, конечно же, увело, конечно же, она не идеальная. Я рекомендую ее шлифовать хотя бы немножко перед установкой, и, конечно, крышка будет сажаться на герметик. Но, тем не менее, далее мне нужно проверить герметичность сварного шва. Я это делаю методом капиллярного контроля. Если вы хотите, чтобы я как-нибудь поподробнее рассказал об этом в своих видео, пишите комментарии. Также не забудьте подписаться на мой канал, обязательно нажать колокольчик, поставить лайк и что-нибудь написать в комментарии. С вами был Антон Больших и мастерская Антоха Гараж. Всем пока!